Кораблекрушение круизного лайнера Royal Pacific. Круизный лайнер Royal Pacific, зарегистрированный на Багамах, длиной 405 футов, затонул примерно через 2 часа после столкновения с тайваньским траулером, примерно в 12 милях к югу от порт Диксон. Royal Pacific, построенный в 1965 году и ранее называвшийся «Императрица Австралии», находится под управлением Tony Travel and Agency. Судно «Императрица Австралии» в 1985 году был продан кипрским владельцам и после капитального ремонта был переоборудован в круизный лайнер и был переименован в Royal Pacific. 23 августа 1992 года он был протаранен тайваньским рыболовным судном Терфа-51 в Малакском проливе и затонул, в результате чего были погибшие и пропавшие без вести. Круизное судно затонуло примерно через 2 часа после столкновения с рыболовным траулером. В результате столкновения сначала погибли 2 человека, 70 были ранены, а неизвестное количество пропало без вести. Спасательные корабли подобрали сотни выживших. Член экипажа сказал, что столкновение, в результате которого на его круизном лайнере была образована двухъярусная дыра, произошло, когда большинство на борту спало. «Все запаниковали и прыгнули в темное море», — сказал Мохаммед Шахрудин. Количество пропавших без вести варьировалось около 100 человек. Были противоречивые данные о количестве пассажиров и членов экипажа на борту находящегося под управлением Греции Royal Pacific, когда он покинул Сингапур в двухдневный круиз вдоль побережья Малайзии. Авария произошла в Малакском проливе, оживленном районе судоходства на юге Малайзии. Официальные представители морского флота Малайзии заявили, что из 600 человек на борту было спасено около 480 человек. В Сингапуре портовые власти заявили, что на борту находились 516 человек. Министерство торгового флота Греции в Афинах сообщило, что на борту находились 534 пассажира и команда. Официальные представители порта в Порт-Диксоне, в 48 милях к югу от Куала-Лумпура, заявили, что японское судно «Мариса» с 193 выжившими, включая капитана, направлялось в Сингапур и должно прибыть позднее в воскресенье. Представители порта заявили, что большинство других выживших находились на борту другого греческого корабля «Чапай», направлявшегося в порт Диксон. По словам местных служащих порта, 3 серьезно раненых выживших и 60 человек с легкими травмами были доставлены в Сингапур. Еще 7 пассажиров были госпитализированы в порт Диксон после того, как их доставили спасательные суда меньшего размера. Агент рыболовного траулера в Куала-Лумпуре Песака Джардайн сказал, что Терфа-5Л также подобрал некоторых выживших. Он направлялся в порт Диксон. 43-летняя американская пассажирка из Вашингтона Сьюзен Хопли рассказала журналистам в порт Диксоне, что она упала в воду, когда ее спасательная шлюпка спускалась с Royal Pacific. Хопли сказала, что думала, что умрет, но ей удалось переплыть на другую спасательную шлюпку. Катер морской полиции Малайзии подобрал ее и доставил в порт Диксон, где она была госпитализирована с незначительными синяками. Шахрудин, член экипажа, проинтервьюированный в порт Диксоне, сказал, что траулер врезался в мидель круизного лайнера рядом с его топливным баком. «К счастью, взрыва не было», — сказал 42-летний индонезиец. Шахрудин сказал, что он спал, когда корабль задрожал, и он немедленно побежал к одной из спасательных шлюпок на борту. К тому времени корабль начал крениться и тонуть. Официальные лица в Греции заявили, что члены экипажа были греками. Пассажиры, спасенные из тонущего Royal Pacific, утверждают, что экипаж первым бросился спасать себя, когда корабль тонул у берегов Малайзии, где вертолеты и корабли искали пропавших без вести.
Практически каждый был сам за себя, сказал Ричард Лоу, сингапурский банкир. Власти Малайзии заявили, что хотят допросить команду тайваньского рыболовного траулера, который столкнулся кораблем Royal Pacific. Представитель греческих менеджеров корабля процитировал капитана корабля Анастасиуса Папагианиса, который сказал, что траулер попытался пересечь путь Royal Pacific, но неверно оценил расстояние и врезался в его корму, прорвав дыру ниже ватерлинии. Власти Малайзии задержали капитана 779-тонного траулера Терфа-51. По меньшей мере 2 человека погибли. Мужчина из Сингапура и неизвестная женщина. Число пропавших без вести колеблется до 30 человек из-за несоответствия количества пассажиров и экипажа. Ни администрация порта Сингапура, ни Jardine Shipping, местный агент круизного судна, не прокомментировали утверждение о том, что пассажиры должны были сами позаботиться о себе во время катастрофы. Власти заявили, что 510 выживших были доставлены в Сингапур на других грузовых судах, которые ответили на сигнал бедствия. Еще 11 человек были доставлены на берег в Малайзии. Пассажиры жаловались, что не зазвонили сигнальные колокола, и они не получили никаких указаний от офицеров, поскольку судно вышло из строя. Некоторые говорили, что их разбудили попутчики, стучащие в двери кабины. 43-летняя Кэтрин Гринстрит из Сингапура сказала, что видела, как команда бросилась забирать себе спасательные средства. Не было команды, которая бы нас направляла. Не хватало спасательных шлюпок, сказал Филипп Сим, сингапурский турагент. Мохаммед Шахрудин, член экипажа, опрошенный в Малайзии, сказал, что после столкновения все запаниковали и прыгнули в темное море. Официальные лица в Греции заявили, что большая часть экипажа была сингапурцами, а 19 греками. Если бы экипаж потратил время на эвакуацию пассажиров, вместо того, чтобы спасти себя, возможно, не было человеческих жертв. Вместо того, спящие пассажиры, ошеломленные и сбитые с толку в темноте, должны были пробираться на верхние палубы и к спасательным шлюпкам после того, как корабль начал набирать воду через отверстие диаметром 6 футов в его корпусе. В результате чего 30 человек погибли. Смерть, вероятнее всего, связана с решением экипажа покинуть корабль первым.